Так, доброго ранку. Запишу еще небольшой великий влог. после постать така велика была. Из села, которое рядом с моим местом находится. Степаневка, Краничанский район. Я рассказываю о тех людях, которые имели большой исторический вес э, в то время, вот совсем недавнее. И они были из <coughs>, сел, ну тогда Екатеринославская губерния, сейчас это Днепропетровская область. Ну, маленький дальше скажу, тут набрасывал, чтобы уже не терять э, хронологию. И потом буду про него рассказывать. Очень большой человек, <coughs> про них никто не рассказывает. У нас вот эти халдеи исторического фронта, такие лизоблюды. Они это либо какие-то НКВДшники, типа Яневского, которые поливают грязь этого Бендеру, либо про Бендеру все говорят, Шухевича, Но ну, других никого нет, не в обиду кому Бендера. Либо еще про кого-то, про Сталина, все. И про князя Володимира. И вроде бы в Украине никогда больше никого не было. Поэтому я чуть раскрываю эти моменты. Я думаю, каждому интересно, что в тех же самых кобыляках родился такой человек, как Георгий Гапон, с которым вели переговоры первые лица Российской империи. И он их подно взял за яйца. И в фактически запустил процесс развала империи. И поп был такой, что <клышь> и народ подымал, массы за ним шли. И готов был к вооруженному восстанию. Вот это попы. Тяжкие попы, они в основном на коленках сосут член. И я расскажу о таком великом анархисте. Мы все знаем Махно, но этот был не меньше, чем Махно. С Симон Родовицкий. Ну и по-польски он Шиман Родовицкий. Он то ли еврей польского происхождения, которые они здесь жили, диаспоры, либо еврей украинского происхождения. Так, по хронологии. Они там бомбили суммы. Ой, Херсон попали в администрацию. Пять людей <coughs> загинули. Среди них дитина веком один рик это приуки, они попали туда шахедами. ну ЗРПК, ЗРПК, ЗРПК. там этот Дональд Адольфович Краснов, он же Жуйка. Э, ну, сейчас, слава богу, в Украине остался только один этот вагинально-анальная резиновая про это, вы знаете, с резиной вагина, вот этот селфи, если, если вы вводите в гугле вагина резиновая, то появляется такая пыхва, <клухи> это лицо этого Гончаренко, он же Костусев юниор. И он сейчас активно говорит, что надо Трампа услышать и капитулировать. Кто-то ему там деньги выделил, он Помпео привез в Одессу, очень интересно. Откуда деньги у народного депутата такие большие? И кого -то, кто только, или у кого он только нет, они отсосал этот Алексей Алешенко, сынок. Ну, тот талантливый, и за русский мир боролся, и за сохранение, за сохранение не жены в роддоме, а русского языка. В Одессе не пройдет коричневая чума. Потом, когда оно все начало рушиться, он увидел, он же всегда держит нос по ветру, он опанував украинскую мову и начал лекать <coughs> у этого у Петра Алексеевича Порошенко. Я помню, когда какие-то разговоры слушал, в интернет сбрасывали. И там говорят, ну а что ж у вас там в Гончаренко? А Порошенко говорит, ну это такой мерзотник, но он нам нужен, он нам будет потребен. И сейчас Лешу отвезли в США, и он там танцует, танцует по ДД. Слава Богу, Любарского вывезли. Кто-то же его привез сюда. Гайдай тягал. Гайдай шагает гайд впереди. Сейчас уже тема, только тема выборов снята с повестки дня администрации Белого дома. Сразу же казака знаменитого, Любарского, Слобожанского казака. Стеллявива. Стеллявива. Вывезли куда-то в неизвестном направлении. Так. Там слушал на, на, на радио нова, нова. Нова такая есть. Выступление генерала этого. Кривоноса. Вот я его сколько слушал за последние годы? 3-4 ни одного отдельного предложения, что требует работать на фронте. Он как специалист Он же вот это легендарная оборону Краматорска делал, э -э -э сидел за забором. <клышь> и он вчера вот уж начал лить понос на того матьяра. пиджак и там. Пусть и занимается теми полями, что он лезет, что это за назначение. Как я воспринимаю Сухаревского, Сухопучика. Сухаревский приятный, обая... обаятельный. Человек, я не знаю, генерал он, не генерал, уже. Его назначили за все хорошее в эти СБС. То есть в СБС постоянно скандалы смотрю. Все подразделения собирают на эти найти дроны, потому что ну, не хватает, мало. Все подразделения пооткрывали, но ну, денег у них нет на это. Просят каждый день, помогите, спасите. Это же подразделение, тема СБСовцев. Все подразделения варят эту взрывчатку сами, потому что от государства не хватает. Приходят по накладным дроны, которые, например, вчера поставили волонтеры по 16 тысяч гривен, по 17. 000. Точно такое приходят по линии СБС от Министерства обороны по 28 тысяч гривен. Одна и та же модель и в ПВ. Пришли сейчас, он, смотрю, подразделения по линии СБС <къем> дроны оптикового окно бобина катушка на 5 километров они говорят, а да что нам с этими 5 километрами делать кто это такой Мадья бизнесмен какой-то был я же его не знаю бизнес говорят он бандит, а ну слава богу что у нас есть такие бандиты и я готов целовать песок по которому ты ходила на фотках он там с этим, с кулей в лоб. Чудак конкретный. Пошел в ТРО, с самых низов, организовал боевое подразделение. Россиян там от него трусят, Бандера тихо курят. Сколько-сколько уже хлопцы Мадьяра, и, ну и он же во главе его, атамана Мадьяра, замочили этих мальчиков в трусиках и железо спалили. Мадьяру, если бы все так воевали, как Мадяр, то России бы уже давно не было. Этот Кривонос вылазит, начинает на него лить войну о том, что это какая-то распиаренная выскочка, которая про себя снимала видосики. Ну, вот дословно. Ну, вообще, вольты в голове есть. Кривонос столько э, э, русских террористов не видел, по телевизору даже, сколько Мадяр их перебил живую Со своими хлопцами. Он не сам, но он это все организовал это заслуженный герой Украины. Он все вот это все вырыгал своими ручками. Какое оптиковое окно, какие камеры, какие работают, какие не работают, на каких частотах, что надо пацанам. Он сам каждый день делал эти бомбы. Вышла бракованная мина, 82-я не взрывалась, там <coughs> не летела. Он их забрал к себе, переделал их в то, что сделал, закошмарил там, 5 или 6 бригад россиян уничтожил этими минами бракованными. Он не а видосики нужны нам. Это людям нужно понимать, что армия Украины сильна, армия Украины на правильном пути и не все так плохо. И благодаря этим видосикам люди готовы донатить, верить в наши вооруженные силы. Вот это что такое Мадьяр. И слава Богу, что он это озвучил, у него хватало времени озвучить вот это все. Своїм неподражаємим українським народним сленгом с матючами. це дуже гарно. що ми всі матюкаємося, тільки якісь які малохольні тітки заулазят, туда. Ой, ви так ругаєтесь, то та нічого страшного. Ідіть мимо, проходим дальше. Надья по на, на значення правильне. І не кривоносу відкривати рот. Если такой умний генерал, чего ти забіжав в ту Польщу, там сидиш, кого-то там обучаєш, каких-то поляків, К чему он Выучить это слово «зелена влада», «зелена звучина влада» – это ж не от большого москальского ума. Был такой у нас генерал Москва, он тоже говорил, я все зелене вынес со своей хаты. Не надо ротяку открывать на тех, кто реальный герой, вот просто герои. Чем эта война закончится, неизвестно, но не то, что модерно, это вообще даже не обсуждается. Трамп созвонился с Путиным, ну, со своим партнером, они обсудили ситуацию, что Украина напала вероломно на Россию. И Трамп выразил соболезнования, они разработали план мероприятий. Там вылезло, что у Марка Рубия его зам первый, его жена этого зама, дочка знаменитого какого-то губернатора, сенатора в России, и влиятельного человека в ФСБ. Он такой у нас сейчас госдепартамент США мы должны понимать, что США это партнеры России. И понятно, что если Черчилль там разбомбил Кёльн, то Рузвельт тогда должен был звонить Гитлеру и проводить совещание оперативки. После совещания собачки Путина Дональду Жуйке была дана команда лежать, и он позвонил своему вот этому, что приезжал к Зеленскому, ручки жал, что не вводим санкции, откладываем проект посылания санкций против России до невызначенного термина. Кто-то верил, что он ведет санкции. Но в это может верить только Юрий Рашкин. Шутка. Там он напечатал пост, что он провел совещание, обсудили вероломное нападение Украины на Россию, потом этот пост удалили, потом выложили ссылку на Вашингтон-пост. Нормальную. А потом, говорят, он опять восстановил этот пост. Ну да. Я, я что-то не то звездано вот с этой ситуацией. Так. Был Рамштайн. На, на этот Рамштайн уже разведчика от это не приглашают. И он там и не нужен. Или пока Британия 350 миллионов фунтов на 100 тысяч дронов в 2025 году. Германия раскрыла, на что она будет тратить 5 миллиардов евро для Украины. Нидерланды 400 миллионов на противоминный корабль, катера, морские дроны. Бельгия ежегодная помощь в разрезе 1 миллиарда. Норвегия 700 миллионов долларов на дроны. И 50 какой-то отдельный фонд, траст Канада 45 миллионов долларов на дроны, средства РЭПа, IT-решения. Швеция 440 Миллионов евро на международные программы. Смотрел, ну из Кумедного, наши сейчас пришли, типа, учить уму-разуму, эти горы-соседи. В Рязани, ну там супермаркет такой, мужик зашел, снял штаны, высрался прямо в магазине перед молочным и ушел домой. Когда его задержали, он объяснил свои действия тем, что ему его резко прижало. Россияне начали массово скупать картонные гробы. Ну, правильно, дерево на них на всех не напасется. Каждый день вагоны трупов едут обратно. Или не едут, воняют тут. Мухва летает наша, дышать невозможно в этих... Раньше посадки посадки были, сейчас все в этом говнище из приятного после этого кипиша паутина СБУ, по Россия вся перекрыта гаишниками и ФСБшниками, шманают, ложат на пол этих волонтеров российских, которые возят дроны. Но дроны, видите, они перешли в такой тип оружия, что сейчас если в Тушкин ты и снимаешь видеовлоги, то дрон нужно продавать даже не как огнестрел, а как жестче. Потому что, в принципе, бомбу можно делать дома нормальную, без проблем. Чуть-чуть фантазии. Поехал в эпицентр, купил все, что надо, удобрения. И оно все сработает. 27 видов есть химических реакций для производства бомбы. И арест, и проводятся массовые аресты в волонтеров. Перекрыты центральные трассы, досматриваются все в это хорошо. Я надеюсь, что наши рефрижераторы стоят на запасном пути. И жду своего, своей команды Новая Малюка ехать в Новоогорёво. Да. Я смотрел вот это видео, выложили из СБУ, 4,5 с минуты. Вчера посмотрел 8 раз. Но я как маньяк вот это. Ой, просто дронов не хватило. Вот столько от их столько этих самолетов было. Мне кажется, СБУ даже не ожидали. Вот, вот эту базу <coughs> белая, и оленя. Надо было на две машины больше прислать. Вот дроны все разлетелись, а на все просто не хватило машины их. И вот смотрю, поражение четкое двух ДРО в Иваново. Пишут в отчетах один. Ну, Пентагон. Два поразили, не один, а два. Грибы эти спалили. Вот этот, который э, женат на девушке Юлии Крыловой, племянницы колышного вице-губернатора Ненецкого округа Сергея Черникова. Его зовут Дарен Битти. Это помощник Рубио. А Рубио это проукраинский, типа кубинский мальчик. Так. А смотрел там презентацию нового трактора сделали в Беларуси. И в стриптизерших в таких обтекаемых костюмах разыгрывали сексуальный такой показ джедая. Я думаю, они скоро изобретут новую формулу по производству чипсов, ну, как бы конкурентов Уэйса. И тоже будет такая презентация. Но он же там собирается в космос лететь на картошке этот. Чик-чирик первый. США забирають в Україні ключову технологію боротьби з безпілотниками. Минулого тижня Пентагон тихо <кхи> повідомив Конгрес, що спеціальні детонатори для ракет, які Україна використовує для збивання російських безпілотників, тепер виділяють підрозділом ВПС США на Близькому Сході. Нам перестали їх давати. Ну а ми можемо можемо дать от этого <кхи> гайдай шагає впереді. Перехожу к этому знаменитому человеку, уроженцу села Степаневка, ныне Крынычанского района Днепропетровской области. Симон Радовицкий. Родился он 10 сентября 1891 года. Что чем он отметился? Он с молодых лет поехал в этот Екатеринославный Днепр бывший Днепропетровск. Начал работать, ну работать они начинали с 12 лет. Когда рассказывают, что при царе тут было все хорошо, то покажите вот так вот. Ну а так как был тяжелый труд, то понятно, что он попал в эти сачкомы. Первая его демонстрация была в центре Екатеринослава. Ну это, это были заводы, которые построила франко белийская компания. Их такая цепь была. Это <coughs> нынешний Бабушкин, Петровка. Потом в Днепродзержинске был завод металлургический и есть. Вот эти цепи, на них он работал. В 14 лет, когда он пошел на забастовку, то э жандармы с саблями разрубали ему лицо. Когда он стал постарше, он стал на одном из заводов вторым секретарем Сачкома. И очередная его демонстрация закончилась тем, что его арестовали и сослали в Сибирь на каторгу когда его везли и топировали в Сибирь, он сделал побег из Сибири и через там Китай доплыл до Аргентины. В Аргентине он уже себя определил точно как анархист. И у них есть фора, это профсоюзное движение за права людей. И в Аргентине тоже были крайне ужасные условия для жизни малоимущих и рабочего класса. Тяжелый труд и большая арендная плата, много вопросов. И выйдя на очередную акцию протеста, он шел впереди группы этих всех протестующих. Был такой аваков того времени в Аргентине. Это Рамон Лоренцо Фалькон. Это офицер аргентинской армии, который стал министром внутренних дел. И Фалькон, он так как был из кавалерии, а в его подчинении были казаки. Я не знаю, откуда они, может, они были с Российской империи, но так они называются в отчетах казаки. Он дал им команду, что нужно подавлять эти восстания. И на очередной акции протеста около... Я не помню уже сколько, я где-то записывал. В общем, он около там 11 или 12 человек они сразу зарубили. И около 200 было тяжело ранено саблями. И пошли массовые аресты по Аргентине в эти всякие здания, Буэнос-Айрес и т.д. и т.п. И, в общем, Радовицкий как бы организовал группу, они сделали бомбы. Ну, Гейсеры тогда и анархисты, они такие были жесткие. И были похороны начальника тюрьмы Буэнос-Айреса. Он подловил вот этого министра внутренних дел в карете и взорвал ее. И три человека вместе с ним также погибли с вами, министром внутренних дел. Через два квартала Родовицкого споймали. Он достал револьвер, выстрелил себе в грудь с криками «Да здравствует революция!». Но остался жив. Был над ним судебный процесс. Его отправили, у них вот эта огненная земля, ушая, И там каторга, типа как для особо опасных. А он был молодой, ему что-то там до 18 лет было, когда-то он кипишевал. И так как он был малолетка, то ему смертную казнь переделали в пожизненную. В общем, аргентинцы лет 20 организовывали там раз в полгода, по-моему, массовые стачки, останавливали везде предприятия и требовали освобождения Симона Родовицкого. В общем, он начал сидеть на этой каторге, его там избивали постоянно с его воспоминаний и организовывали сексуальное насилие, его насиловали полицейские. И он просидел там 21 год. Потом знаменитая журналистка Ипполита Ирогейна добилась через 21 год каторги тяжелой освобождения Симона Родовицкого. Его депортировали из Аргентины в Уругвай, а в Уругвай тоже была система типа диктатуры Габриэля Терры. Его снова арестовали на полгода и выслали на уругвайский остров Айлад-де-Форес. Он уже собирался, ну подумал, возвратиться в Советский Союз, но... Э его подобрала коммунистическая партия Уругвая по своей крыло. И он в 1936 году поехал воевать в Испанию на стороне республиканцев. В общем, воюю я в анархистской дивизии. Там была такая дивизия анархистов. 28-я дивизия Георгия Хавера, он сдружился с основателем фора Антонио Касановой. И воевали они в Испании. Затем Симон работал после ну, боев этих всех в, в, в культурно-массовом анархическом синдика, профсоюзе Барселоны. После поражения антифранкистских сил был помещен в лагерь для интернированных во Франции. Оттуда его с Франции отправили в Мексику. И в Мексике один из поэтов знаменитых, он был уже такая. Среди анархистов мира не меньше Троцкого, знаменитый родовицкий. И его в Мехико устроил один из поэтов, знаменитых Консульство Уругвая. К концу Второй мировой войны он работал в мексиканском отделении Международного комитета спасения помощи для политических беженцев от фашизма в Европе. Он принимал людей, которые бежали в Мексику от Второй мировой войны. Как написали в там, знаменитой книге об анархистах, со смертью Родовицкого, одного из последних социальных революционеров 1905 года, ушел один из лучших идеалистов международного рабочего движения. Историю его жизни описал английский автор Брюс Чатвин в книге В Патагонии К столетию убийства Фалькона. Вышел исторический сериал То, что нам оставило время. Радовицкого сыграл актер Родриго Дева Серна. То есть я к чему хочу сказать, что, когда анализируешь наших вот этих выходцев, все, которые основали НБА, НХЛ в США, становились из приднестровского села Мама. Он стал самым крупным продюсером США по музыке. Потом этот Келвин Кляйн, эти модельеры, это все были из маленьких сел, всяких подгайц. Уэн Грецкий, НХЛ, Стив Возняк, основатель Apple, Иоф и из маленького села Полтавского, один из лучших физиков мировых, этот Родовицкий, Поп Гапон, то просто себя считаешь, щипаешь 10 раз и вот думаешь, блин, какие люди, с каким масштабом мышления. И даже взять этих большевиков, которые организовали э, э, революцию 1917 года. Эти же все, аж, они же отсюда были, начиная от Троцкого, Лейба, Каменева, потом этого, которого убили. Там их много было. Поэтому учим историю, роемся, копаемся в этой хронологической литературе и берем с них пример, в каком плане, что ставьте для себя самые максимальные задачи, даже если вы с маленького села, с бедной семьи, вы можете стать великим. Да. Однозначно. Верьте в себя.